4 июня 2017 года в 2045 дежурную часть Шевченковского отдела полиции поступило сообщение о том что у соседей находится неизвестно. Выездом на место происшествия было установлено, что действительно в одну из квартир залез вор, который пытался совершить кражу, но в это время жители данной квартиры заметили его дома, начался словесный конфликт, в ходе чего вор попытался сбежать через балкон, в ходе чего соседи данной гражданки его смогли сами задержать, вызвать сотрудников полиции. По приезду сотрудников полиции было установлено, что часть похищенного имущества, а именно газовый баллон, находился при подозреваемом. Также подозреваемый уже в квартире, в одной из комнат собрал сумку хозяевов, в нее вложил имущество хозяев, но вынести не успел, так как его застали на месте происшествия. Данная информация была внесена в Единый реестр досудовых расследований по квалификации часть 3 статьи 186 Уголовного УК кодекса Украины. Это грабеж, соединенный с проникновением в жилище. За данное преступление предусмотрена ответственность в виде лишения свободы от 4 до 8 лет. Меня привлекли за то, что я пытался совершить кражу. Где? На улице инженер... не инженерной. Я влез в окно второго этажа. Через окно? Через окно меня заметили, и я через другое окно пытался скрыться. А кто бы заметил? И меня задер... хозяйка. И меня задержали люди прохожие, признаю свою вину, осознал, каюсь. Возвращаясь с работы, подошел к подъезду сосед соседнего подъезда, сообщил о том, что на второй этаж проник вор по водосточной трубе. Я позвонил хозяину квартиры, хозяин квартиры, естественно, сказал, чтобы я вызывал полицию. Я вызвал полицию и для поддержки пригласил товарища еще с одного подъезда. Все, мы его ожидали, слышали грохот, доносящийся с квартиры. Потом, что произошло, сосед, который мне сказал, что вор проник на второй этаж, попросил свою жену, чтобы она наблюдала за окном с противоположной стороны двора. После этого она сказала, что вор пытается выбраться с другого окна. Мы оббежали дом, ну и в общем задержали вора.